Всем добрый день. У нас сегодня в разборе рулевая рейка Subaru Legacy. Предварительно человек говорит, с правой стороны есть небольшая коррозия. Ну, мы посмотрели, думаем, ну ладно, прошлифуем. Мы разобрали ее, видим то, что распределитель стертый. Мало того, что он стертый, вот выбит зуб, еще у коррозии все. Но это самая малая беда. Вытянув шток, видим то, что зубья просто стертые в хлам. Вот по краям какой должен быть профиль, а вот середина рабочая. То есть вот так вот выглядит это все сейчас. То есть вот профиль зуба, который должен быть, и вот то, что осталось. В особенности вот центральный зуб просто в хлам. Так что на данный автомобиль штоков новых нету. Будет только полная замена рулевой рейки.